Неделя у нас выдалась прохладная. Июнь, ну достаточно прохладненький, но все равно это наше лето. Моросящий дождь, солнышко, все вперемешку. И знаешь, все равно я радуюсь, наслаждаюсь каждой минутой этого дня, этого сезона. Это наше лето, и неважно, солнышко светит, или дождь, или самолеты летают. Все равно мир над нашими головами, и это самое главное. Хорошего вам дня, чудесного вам лета!